Buongiorno, y'all! Feliz Navidad! Merry Christmas! Для тех, кто отмечает католическое Рождество, меня зовут Кирилл, и в сегодняшнем выпуске мы с вами поговорим о простуде. Все выражения, о которых я сегодня буду рассказывать, можете применять не только к простуде, но и сами знаете к чему. Итак, мы начнем со слова «справка». Справка от врача. Как вы думаете, как можно это сказать по-английски? У вас есть 5 секунд. Doctor's note. Doctor's note. Do you need a doctor's note for missing work? Do you need a doctor's note for missing work? Need – это, наверное, самый частый глагол, который вы будете использовать, если вам понадобится именно справка от врача doctor's note. There are a lot of cold and cough medicines, and they do different things. В этом предложении нам понадобятся такие словосочетания, как cold medicine и cough medicine. Cold medicine – под это определение подходят любые жаропонижающие средства, которые направлены на то, чтобы уменьшить симптомы простуды. Cough – это кашель, соответственно, cough medicine – это любые сиропы, любые таблетки и так далее. Также есть леденцы от кашля, вы их можете назвать cough drops, либо lozenges. Pain relievers is fever, headaches, and body aches and pains. Здесь нам много чего понадобится. Во-первых, pain reliever – это любое жаропонижающее или болеутоляющее средство. Синонимом ему может являться выражение painkiller, pain relievers. Что такое fever? Это высокая температура. Fever и никак иначе. High temperature не используется, как правило, в данном контексте. Body aches – это ломота в теле, то есть когда у вас ноет все тело от простуды, либо если вы перетренировались. И pains – это общее название для разного рода боли. А глагол relieve – это облегчать что-либо, в данном случае pain reliever, соответственно, это то, что облегчает боль. Следующие два слова – это fatigue и tiredness. Fatigue – это слабость, tiredness – это усталость. Если вы хотите сказать, что у вас есть слабость, обычно делают прилагательное fatigued. I am fatigued. Выражение get sick – заболеть. Синонимом ему может быть to fall ill, либо to fall sick. If you get sick with flu symptoms, you should stay home. Фраза stay home может использоваться с предлогом at, здесь он плавающий. Чаще всего, конечно, говорят без предлога. А get sick with something – это заболеть, и предлог with ставится перед названием, собственно, того, чем вы заболели. Слово symptoms произносится без звука п, потому что два звука м и п, они губные, по сути, у них одинаковая артикуляция, и очень трудно говорить оба этих звука, поэтому один мы просто убираем symptoms. После M вы произносите звук T, symptoms. Как по-английски сказать «вызвать скорую»? У вас есть 5 секунд на то, чтобы обдумать свой ответ. Call an ambulance. Call an ambulance. Если вам нужно позвонить в скорую, вы находитесь на месте ДТП, кстати, чаще еще говорят call 911. Если вы лежали под капельницей, по-английски это можно выразить следующим образом: I had an IV therapy. I had an IV therapy. Конкретно, именно если это капельница, то можно еще сказать I had an IV drip therapy. Drip – это как раз капель. I had an IV therapy. IV – это сокращенно от intravenous. Intravenous – это внутривенное вливание. По-английски народные средства можно передать словосочетанием home remedies. И если вы хотите сказать народные средства от простуды, home remedies for cold. Drinking honey and tea with lemon can ease sore throat. В данном предложении очень много полезных слов. Во-первых, honey, я думаю, вы знаете, это мед. Drinking honey in tea – это когда вы в чай его кладете. То есть обычно не говорят drink honey with tea – это что-то другое. Ease – это облегчать. Синоним слову relieve. До этого я говорил pain reliever, поэтому можете себе записать relieve и ease – это синонимы. To relieve pain, to ease pain, либо какой-то симптом. Sore throat – это когда у вас больное горло. Sore – это больное, болящее горло. Еще есть выражение scratchy throat. Scratchy – это когда у вас оно першит, либо когда вам нужно постоянно кашлять. Если вы хотите записаться на прием к врачу, обычно это все делается по телефону, вы звоните и говорите I would like to make an appointment with the doctor. I would like to make an appointment. Make an appointment, либо set up an appointment, либо schedule an appointment.
Вот эти три глагола чаще всего используются. Соответственно, само существительное an appointment – это запись на прием. Причем appointment вы можете использовать в контексте не только врачебной практики, но и для того, чтобы записаться на, например, чтобы постричься, на маникюр, педикюр и так далее. Кстати, простуда по-английски это будет a cold с артиклем, либо common cold, обычная простуда. Если вы хотите у человека поинтересоваться, как вы себя чувствуете, вы можете спросить how do you feel? И если вам не здоровится, вы можете сказать I don't feel well. Либо вы можете сказать I feel a little bit under the weather. I think I'm getting the flu. Or I think I'm getting a cold. Здесь очень важно сказать I think I'm getting a cold, потому что если вы артикль этот забудете, I think I'm getting cold вообще переводится по-другому, переводится, что кажется, мне холодно. I think I'm getting a cold, это кажется, я заболеваю. Feel a bit under the weather – это идиома, которая передает такое легкое недомогание. I am или I feel under the weather. У меня легкое недомогание. Либо вы можете сказать просто I feel sick. Кстати, поменяйте контекст, и I feel sick может переводиться как «меня тошнит». Поэтому очень удобная фраза, я думаю. Exactly what to say when you call in sick to work. Exactly what to say when you call in sick to work. А что говорить, когда вы звоните на работу, чтобы попросить отгул по болезни? Call in sick – это когда вы звоните на работу и просите. Вернее, говорите, что не придете, потому что болеете. Либо это правда, либо неправда, это уже не важно. Но выражение call in sick, I called in sick today. Ну и последнее выражение, это когда у вас постоянно из носа все течет. Можно сказать I have stuffy, runny nose. Stuffy nose – это когда полный нос, I have. Stuffy nose, I have runny nose. Runny – это когда у вас из носа постоянно что-то льется. Если вы хотите закапать что-то в нос, это будет nasal spray или nasal drops, капли в нос. Вы можете сказать I have chills. Chills – это когда вас морозит, то вам жарко, то вам холодно. I have chills. I have sniffles. Sniffles – это когда вы шмыгаете, то есть постоянно у вас в носу что-то льется, вам нужно шмыгнуть. Когда не очень сильно нос заложен, I have sniffles. И если вы предлагаете человеку принять какое-то лекарство, используется глагол take. Например, вы видите человека и говорите you don't look good, what happened, what's the matter? И человек говорит, например, что I don't feel well. Ну и вы говорите, why don't you take some aspirin? Why don't you? Именно в таких ситуациях чаще всего выбор англофонов будет направлен на эту грамматическую конструкцию. Why don't you take some aspirin? Или why don't you take some ibuprofen? И здесь очень важное замечание. Обычно говорят название какого-то препарата. Не говорят выпей обезболивающее, выпей и так далее. Aspirin, ibuprofen, либо acetaminophen. Это то же самое название, в России его называют парацетамолом. Если вы посмотрите, перевернете в Америке Theraflu, вы увидите название acetaminophen, это парацетамол, одинаково. Why don't you take? Глагол take some aspirin. Aspirin произносится aspirin без гласного звука. И также вы можете человеку порекомендовать отдохнуть. Why don't you take some aspirin and rest? Это далеко не все слова и выражения, которые можно использовать по этой теме, но они наиболее... Это такой минимум набор, который нужен всем для того, чтобы рассказать, как вы себя чувствуете. Напоминаю, у моего канала есть Instagram Kirill's_English. Желаю всем отличных выходных с наступающими праздниками. Пока!